Кассеты, Галь, просто. Кассеты на магнитофон. Кассеты. А зачем? Возьми кассету. А что потом нам надо будет переписать, чтобы они не остались, эти кассеты. Потом мы запишем вам все это. Ну, это... Возьмем эти с тобой или не будем? Может, сами заедем? У вас нет. Я тоже в кадр попали, Наташа. Ну и чё? А что такого в кадр попасть? На. Зачем мне на Крым отправить, елки-палки? Дули показывает. Ты не боишься, кстати? Сяду чуть-чуть. Поехали. Илюху снимай, пока он это, за рулем. Илюха, давай, Илюха. Илюха может выйти в эфир, а? А, Илюха? Он говорит, что идти в эфир. Стоп. Где мать? А какие еще кассеты? Поехали. Мы так и сделаем. Мы сразу напополам разрежем рыбу, чтобы не мучиться. Смотри, все. Нас тут. Вас снимает скрытая камера. Почему скрытая? Вас снимают скрытой камерой. Вижу. Надо не доставать. Ты что, ты сейчас нарежешь, а потом это. А мы голову потом заберем. На, это убирай. Мы сказали Кости домой. Кости домой, ну. Нам не надо, Дима. Мы хвосты домой, а сидим остальное. Мозги домой, головы домой. Домой, но уху сварим. Из петуха. Кости домой, головы домой, хвосты домой. Да, конечно, вот это рассчитано, поэтому... Так мы уже рассчитали. Да. А Илюха кипон надевай. Дима, снимай его. Квас. Вот банку-то мы заберем с квасом. Квас? Квас с собой. Квас с собой. Надюха, повернись, чтобы тебя это видно было. Ну подожди, он тебе Все время повернул. со спины все время. Рюмки что, все пьющие. Димка не пьющий. Димка нет, а мы да. Пьющие. Да. Эти, да, эти уже спиваются потихоньку, да? А думаете, не в городе? Да. Отдохнуть Тут вот, тоже отдохнуть надо. Быстрее потрезвеем, короче. Ты не видела, как в городе пьют, Галя? А? Как в городе пьют, ты не видела, Галя? Там из мелкой посуды пьют. Мы еще с мелкой будем пить. Мы тоже не с большой. Да, ну у нас еще Ну меньше. что, я вам тогда 3-литровку дам кваса домой? Ну дайте. Пожалуйста. Это мы Да начнем. вы выпросили. Ты говоришь, что это большая посуда. Раньше пили 200-граммовых стаканов. А, ну это был граненый или раньше. Наташа, 200 а Наташа, грамм, мы сюда хоть нос лазили. Да, не говори. Махнул носом и нормально. И пьяный уже. Готовый. Надя, не нарезай хлеба. Федорова, повернись сюда, говорю. Вот так, улыбнись. Помаши маме ручкой. Оператору. Марадона сказал. Оператору. Марадона сказал. Марадона сказал. Ты притяни. А я нормально все Надя, сделал. штуки 3 кусочка. Штуки 3. Бог любит троица. Больше У не нас надо. дома хлеб есть, мы у тебя брать не будем. Мы завернем. Все, что А не мы сегодня сидим. по клубнику поехали. Ну и что? Саша мне вчера привез. Сколько? С острова. Сейчас, она уже, наверное, потом. Там у нас клубничек. Да, я хотела прочитать книжку. Видишь, какой здоровый. А где вы его взяли? Это у нас зоопарк, жилой уголок. Ой, точно. Юнаты у вас С юные. острова. Вот, перед Плахино. А сегодня ж вода прибыла. Ну.
Вода вчера прибыла сегодня, так, а мы сегодня подъехали. Вот там еще выше погода. а за день на 18 сантиметров. Еще За день на 18. Утром мерил, и сейчас вечером на Утром поехали, 18. вода сильно прибыла, только лавочку успеваем оттягивать. Господи, как я за тобой я рада. Ой, я вообще... Как цветочек. Это я видел показываю. Сейчас смотри, обратно пойдет и будет раскрываться. Раскрывается. Плохо вас видно будет. Раскрывается. Свет, включили бы свет, так не видно вас. Давай включу свет, Дима. Включи, ну. Цветок видно будет, вас не видно будет. Наташа, давай подключим. Чем? Что ты хотел? Что надо? Воды, минерал. А давайте иди. Забирай. Там воды простой наберешь, там и это. Да ладно найдет. Минералку возьми, уже минералку пьет. Иди. Он не знает, где Галя, слышишь? Мы сейчас насосим. И подыхаем. Наши ценности не меняются. Какие это? Достояние неизменно. Наташа. Илья Яковлевич. Я раньше. Слушай вас внимательно. Да, конечно, девчонки. Слушай вас внимательно. Да. Туфли, носили все, а я... Что, трипострои будем делать? Да, Природы. обязательно. 3 крови. И роды. Да, Дима. Найди свой капитал. Хватит, хватит. Ну, Молоко. Очень не сложно. надо, ну правда. Ну давайте потом уж Не, как-нибудь. давай сейчас. Вот с папой давай. И молоко. Папа водку не пьет, а пьет. Ну вы меня прям засмущали. Ой, Марейка, что ты сидишь? На голову шапку. Давай мне. На голову. Вот, видишь, сразу пихает. Вот так. Ой, молодец. Ой, умница. Какой хороший мальчик. Ай-яй-яй. Он сейчас будет у меня брыкаться. Ну-ка дай дяде машинку поиграть. Ты уже старый. Ой-ой-ой, какая машинка. Дай-ка дяде поиграть машинкой. Где мои 16 лет и белая сорочка? О, Ты издеваешься надо мной. О, этот поколение. Опа. Машкара уже пошла. Все, побежали. Так, мы еще не обуты. Она здесь и была. Бегу. так что, мама, ребенка любит. Твои носки? Нет, я спрашиваю, тут черные большие носки. А ты этот капюшон что надел на голову? Давай, иди ко мне. Давай, быстрее. Давай, носочек один, носочек, давай быстрее. Носочек один. Покупался же, ничего же страшного. Ничего страшного, можно сама плавать не умеет. Пускай хоть смотрит. Блин, мама. Потянет. Палатки. Снимай пока. О, ты что? Возможности. А что, раз, ну, возможно.
Иди сюда, иди. Прыгай, я буду ловить тебя. Я так. Не, я боюсь, я не ухожу дальше, чем на Вот с той стороны держи. Да? Я пробую сразу. А ты как, дали или под себя? Вот, не можно очень. Вот они сейчас уже Тетя, до свидания, скажи. До свидания. Вот так, тетя, до свидания. Мы пошли. Конечно, мы пошли. Нет. Моряк пошел, главный. Данила, ты там будешь? Да. Ну смотри, если кто захочет, я буду смотреть. Захочет, тогда за мной не плавай. Так, все, вот есть. Спасибо, О, да? а тут ты знаешь, что глубоко? А потому что здесь грязь. Наташа? А, Наташа? Ку-ку. Илюха всего тут баламутил нам. Ага, Илюха. Ой, сейчас мотаешь. Ты там грязь метишь уже полчаса, Илюха виноват. Ну. Да. Кто-то же должен Так, быть щас. крайне. Я узад. Быстрее. Думаешь? Не, ну давай пускай наливать, ну потом хоть сами наедимся медом. Будем лизать и то. А ты ковшик у них попроси, салофан завернем, дома оближем, а потом назад привезем. Я сейчас буду уходить, руку махну до локтя и буду руку облизывать. Одна апелляция на волос не будет. Да не переживай для тебя. Я бы еще не переживал. Ну пробуй с ковшика. Лей как надо. Она будет на пол. Дима, Давайте. она нальет тебе как надо. Она струю сейчас поймает. Смотри, и всё. это у тебя золотые руки. Ну где не трясут из похмелья, как меня. А ты Всё, зачем такую перелила. большую струю-то? Ну ничего. Лей Да дальше, лейте через потом лейку, да и всё всё. равно она стекет, или мы оближем. Мне надо через лейку. Не, через лейку лучше. Да мы так долго будем. Обратно верните, да и все. Она знает лучше. В субботе не Я вчера В субботе их давно нет. Да не понятно, флягу. А сколько с одного уля можно сразу накачать меду? Ну что, ты не интересуешься, что ли? Ну даже иди, держи их, мне я весь не... Мне какой-то меду есть, палки тут. Запрещает руки облизать. Как кусается эти, сволочь. Чем ты снимаешь? Кого ты снимаешь? А ты снимай его, на вот пиво разливает. Мед. Сними городок. А почему ты на порог? Да лучше бы ты дома была на порог. Здесь лучше, здесь елки-палки. Я здесь стою, полдесятка, отдыхаюсь, иду на работу. Ходить далеко не надо. До 4 я работаю, потом свободно. А там с 9 до 9 нафиг надо. На озере скупаешься, отдохнешь. Да какой пап? А здесь что, не дома, что ли, все это? Ты что, в Болгарии, что ли, на Камчатке? Не, красиво. Ну, да нормально здесь что, а потом тупые хлеба, сейчас они там на пароме. Нет, Рожицы козлячие. вот здесь вот. Правильно, здесь они. Вот было бы здесь круглый год. Хлопошу, если построить, или в Тумбе, лет там без директора. Два врача. Вот здесь почему. Люди ездят, отдыхают. Или ехать за границу. Какая туда, тут там, блядь, асфальт, а Блядь, остынь. Пьяная, как калуш. Тянут. Иди пусть это, блядь, это. Напилась, да?
На таких деньгах работаю. Ну что, пьяный, я с начальнику позвоню, нахуй. Как его уже не знаешь? Я сука, блядь, завтра не телевидение нахуй, даже на камеру сними им нахуй. Пьяный. Сейчас не Гамырят. Сейчас мы тебе другую птичку покажем. Но. Сейчас вернем грязь. Рома бедненький не вылазит, и пускал бедный. Господи, что ты делаешь? Хорошо. Говорила же, оставалась сложно. Она посмотрела так, что Тупая она быть, конечно, пускай там парни вот грязь, которую добывает, вот который там подходил, вот эту грязь нам дал. Он бы там с ними жил. 66-0028. Ну ага, сейчас я запомнила. Сейчас я запишу. Домой Нет, придем. это мы все сделаем, да. Вот сегодня попробуем. Даже вот сейчас приедем, и мы сделаем. И попробуем, если нормально будет. Где ты так... это бля, рожа, это только это вот, это была маленькая точка, там больше. А ты посмотри. А с рукой чего у тебя? Ну это ожог, нахуй. Это обжег так руку. Ты не ковыряй. Ну я ложна за ней. Так кто спецом. Или сам по пьяни. Где бы они ходили туда? Ну неужели такую пакость сделать? Ёлки-палки, ну это же вообще не люди ебаные. Правильно. Орел, класс, не один. Ай-яй-яй. Тоже живут как могут. Но. Ну вот, одна зарплата был. Я же, а 2 года тоже воевал. 2 года в Афганистане был. Почему? Ну я В знаю. Афганистане 2 года. А в каком бы стать мальчик, в то он потерялся. Да. Нет, это у нас в армии что хули запишут, думают. Вон, что снимай. Поставить на место. Да, крышу поставить, это работает. Сейчас. Блять, может пугается. Ограждение оторвутся, туда кубарем, опа. Не, это, блядь, лишь промход варит. Лишь ход. Я вижу, тут хохорят, даже молоком не отбили. Камахвера варит. Как бы только завелась. А типа спал, побери все до Первомайска, вот это, блядь, красота. Туда повернись. Оба. Оба. Где второй? Там. Ира там? Надо профессионально выпустить. Кто туда сядь на диван? Не-не-не. Садись на диван. Не там. Слышишь, что? Может, зеленый лучше работать будет? Там не будет видно моего лица. Там только он. О. Так лучше? Так, ну на Света тебя. Что-нибудь расскажи, спой песню. Не умею. В лесу родилась елочка, и рядом с нею пень. Не умею. Что-нибудь по-английски скажи.
А английский не учила? Ну, я тоже не учу, но я английский преподаю. Да? Хорошо. Поднем мотор, как не ремонтируют. Илья Яковлевич там. Так же само, да? Так же само. Ты же мне. Ну как, если моторы все были нормально, только раз на речку. Самосплавом домой приплыли. Ты этот же мотор взял. Кому вы там материте? Нормально. Ну. Сашка сделает все. Ну нормальный мотор. Ну. А где ты таких? Неси на речку, сейчас попробуем. Ну, попробуйте. Если все нормально, может пару сетей пнем. А что, на моторе. Ну что, Ира, все, спокойно. Ставь число, поставлю сейчас. О, еще число. Ну там. Ну иди сюда. Ну Да. иди. Иди. Посмотри, нету. Иди. На. Ну иди прыгай. Набери мне. Ну вы там хоть кому-то бы кость симыли, что ли? Тебе. Ну давайте мне. Дима, снимай нас. Ну Ну, иди. Смотри, смотри сюда. что ты, Галя, убежала? Да ну. Прекрати волчиться. Надо. Тикал. Галька, повернись ко мне. Галина Ивановна. Да ты перестань, Дим, синяки не надо. Да ну. Ну что, давай ее, Каканка-таманка, блядь, да ну перестань. Так, кто мы, что кому будем показывать? До себя, тогда вам, елки при. Включим, да, и синяков не будет. Ага. Что говорят, ага, она не верит. Дин, смотри, Сельма уходит от меня. Секрет. Держи. Да, ну, Сельма. с пряником во рту. О, Базилио пришел. О, Василию пришел. Леопольд. Да. Что он такой у вас худенький, точно? Нихуя Весь хуй. родители. Ага. Родители худенькие. Подожди, он зимой, знаешь, какой будет толстый? Знаешь, куда она уходит? Знаешь, куда, блядь? Что, на озеро ходит? На пляж? Да ну, вон туда по улице, блядь. На каяк. Серьезно? Я думала, ну, багажник. Рюкзачок. Повернитесь на лед, Дмитрий Николаевич. Там другого взять Карпа Никанорова. Тетя Люба Олейникова. Впереди весла. Сейчас. Мне просто на лодке вот. А? А что ему? И куда? Там комары. Комары здесь, там. Там еще больше. Димка, залазь в брюсу снимать красиво. Классно тут. Солнце сейчас село. Ну туча спряталась. Пошли туда. Плывем, там много вкусного. Столько нет, столько. Пойдем, Галя, на берегу. А я с синяками не. Да, Я ну, даже сниматься не. Да тут что. Уже дожду. Ты со спины ее. Август месяц или что? Пошли на берегу. Что, ты убрал ее? Нет, снимает. Вас снимает скрытая. Я тебя не снимаю, Галя. Я Наташ. Шарапов или как его? А, Глеб Жиглов, Володя Шарапов. Все убрал. Да он тебя же не снимает, он же Да я пошел в баню, ага. Да ну не снимай, говорю, Галя, я тебе. Нет. А потом бац за скоком, блядь. Нет, говорю тебе. Ну, Галя, что я буду обманывать? иди ты в бане, блядь, своими синьками. Ты мне сказала не снимать, что я тебе буду снимать? Что я дурак, что ли? Ты меня попросила, бля, я буду снимать тебя, на. Воробьи, Глеб Жиглов. Вон, воров. Иди сюда, Димка.
Димка, смотри, вон воробушки как красиво. Вон, Они друг друга кормят, вон. Смотри, смотри. Залезли в эту кастрюлю и друг друга кормят. Да, ты что, все. Не, сейчас залез, вон. Вон, смотри. Бублика снимает. А как они начнут вон оттуда, они вон там под крышей, Ну. гнезда у них, маленькие А вот воробушки. ласточек тут много. Ужас. Галь, ласточек много. А у нас позапрошлом году вон там вот под этим окном ласточка. Да? Мы приехали, тут ласточек сколько много на это. Даже и маленькие. Ага. А тут вот, они вот, это один. Вон на мой палец, смотри, вон он, черное пятно, вон зеленая лодка и желтенькая, вон он. Ячко там, блядь, белого медведя, я не вижу. Черный в черной Да ну куртке это он. что не вижу нахуй, ни куртку, Он ни... сплавляется. Да не вижу нахуй я. Я его теперь тоже потеряла. Вон он, всё, он вижу. сюда даже, мне кажется, смотрит. Вижу. Приближи близко, потяни нахуй, блядь. Там видно будет потом его. Вон он, вот, смотри ты, Да вот. все. Вот, смотри на мою руку. Да я ее не вижу нахуй вроде тебя. Вон она, вон. На, Зелень такая, это лодка такая Все, зеленая. да я его притянула. Че? Ну, видишь, он как будто возле нас, вот, если посмотреть. Не На Коля видишь? сама увиди его, найди его сама, если найдешь. Да видно его там сильно. По речке, смотри, по речке. Да видно, Галя, видно. Подожди. Да я его притянула настолько близко, как будто он рядом стоит. И ты не туда снимаешь. Сейчас, все равно я его найду. Левее, правее бери. Да? Вот он. Ну, близко должен быть. Но я ж притянула его. Ну вот, А там Дима. возле берега зеленый, Ну да? вон, зеленый и Возле желтый. самого берега, И да? он в черной куртке. Да я притянула его, как будто он тут, возле нас. Ну, нашел. Он сильно идет, с ума идет. Он по какой стороне пойдет? По той пусть идет. А, ну вон зеленая лодка, да? Ну, Там еще, Дима, отходи. немного. Ходи там машину. Нашел? Ну, возле берега, да? Ну. А я, блядь, не туда глядел, видать. Все, он что-то веслами стал лопашнить. Наверное, сеть поставил или что. Собаку видно в лодке? Мало что-то, блядь. Наверное, мало выпил он там. Что, нам рыбы не продадите? А? Рыбаки. Ну. Что? Где ваша рыба? Выпил. Ой, мы сейчас начнем ваши сумки проверять. Ну, я хочу, чтобы его снять. Я вас масла, и ты как... Чтобы он пробежался, посмотрел, есть грибы или нет. Да просто, Галя, приедем, потом будем грибы. Что ты не снимаешь? Такие ты. Как святой Николай там лопастями-то. Вот сказал, приедете, А грибы там посадим. все грибы сегодня. Ну, течение А я говорю, хорошее. что хорошее течение, вчера. Трое в лодке, не считая собак. Блядь, комары кусают. Да не говори, под юбку залетает. Галя, обгоняй комаров с ног, то будет плохая съемка. С ног только. Снимай халат. Блядь, труба. Нет. На руку сел, блядь. Нет. Галя, есть аспирин? Или этот, как его, ацетиловая кислота? Что-то надо посмотреть. А что ты Да хотел? ну от ног, чтоб кровь разжижалась, может не будет так. Нога текает, то нога сильно текла. Нафига его несет сильно так. Вот тут снимаю, вот смотрите, хорошо здесь снимаю. Да и здесь хорошо тоже.
части или как Ну, она называется? дежурная часть. МЧС. МЧС. А посмотри, а там мартышка. О, Кнопка, иди сюда к нам. Иди скорее. Кнопка. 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 Ну иди к нам. Кнопка. Тащи, тащи. Микола. Тащи, тащи, говорю. Твой рот на мой сахар. Это тебе не пузырьками пердеть. Это весла и маслать. Кнопа, кнопа. Поломали 2 мотора. Ну, кнопа, кнопа, кнопа. Сейчас вынырнет. Смотри, смотри, смотри. Вынырнула, ну. Смотри. Кнопа, иди Ее сюда. снимай. Да где, я не знаю, где она. Вот Вон она, под ногами. блядь. Да ну я же его снимаю, елки-палки, блин. Да вот она. О, ох ты мелкая какая, а. А она не поддается. Вон его за шею хватает. Беспаль- Привет. С конюшни. А корову подоит пока, да? Пускать там будешь, шухи. Понятно. А коровы приходят, сами же пасутся. Ну, я знаю. Мы вчера с Димой пришли, она, Да. знаешь, аж на парную, вот, аж на... Ну. Ну, собаки подоят. Гора. Куда? Загоняй. А кто его пускал? Ну, кто у нас? Наталья. Дама Прошкина. Сейчас воды нальют, сейчас. Спокойствие, только спокойствие. Угу. Воды нальют. Поймай его, Руслан. Да я запущу его, сейчас он пить хочет. Дайте ему воды, потом... Раз, два. Вот там все перевернул свое корыто. Ну, ему пить надо, он пить. Раз, два. Это что за штора? Это не моя, которую я купала вчера? Нету. Мы Русланом будем Съела снимать. что-то пряник, а? Тащила, но съела. Мы тут уже всех съели. Только тебя не дождались. А, что 30 раз уже тоже. Снимайся. Снимайся, кнопку. Фотографируйся. Вас снимает открытая камера. Держи за уши. Там не упади на доску. Тут доска тут сыграет по башке. Мама Галя ушла. Галь, ну что нашла? А, таблетки? Аспирин? Сами дают. Ну, только И черному давали конфеты мои уж Да медведи. все, ладно, ее не переспоришь. Говорится, сейчас будет бубнить по духу. Че он будет болеть? Еще просит, смотри. Да уже. он все не давай, то есть ныло сам. Вы лучше в воду киньте, он Да я говорю, воду кинь, он пойдет. Если слушаешь меня. за конфеткой нырнет. Хорошо. Не плавает. Ой, его тут прикормили сладким, он Говорю, воду ждет кинь. еще. Надо ему... Морковка тоже упала. Да не надо, не лазить. Как-то залезь. Ну все не лазить. Веду, что ходит нас. Что мне что? Сейчас он лапочкой упал. Пойдем, он не хочет нырять. Пойдем дальше смотреть. Миша, я перелезу, подожди. Тише, Дима, тише. Не привлекай внимания. Да ну, Сейчас придут сюда, будут орать на тебя. придут. Смотри. Все, слазь быстренько. Я же черного кормил. Помнишь, руки? Он ушел далеко. Ну, конечно.
Как интересно заворачивает. Играет, даже не повешали. Играет, даже не повешали. Качай. Это. Только рядышком стоял. Да туда нельзя ходить, ты что? Ну как место? Нельзя туда ходить. Есть интересно, да? Снимаю весь пейзаж. Стой, не перейди на другую сторону. О, Ветлужанка видно. Это не Ветлужанка. Так это городок. Трамплин. Ну это трамплин, да. Но это... Что, пойдем? Сейчас. Елисей свел тот берег. И красиво, не так даже не знаю, как они все такой высокий. Кто? Зыра, он видишь как. Так важно. Башня там вот. Мне надо не заметил. Какой там? Удобно. Полезно на вниз. Там снизу. Привет, все поели уже. Они еще молодые. Смотри, вон какие. Ты еще мне... Сегодня по сетке столько ничего не было.
Обратил внимание? Я не знаю. Не, не смотрели. Он кимарит. Кимаришь, да. Тимка. О, вернулся. Нет. Подожди, да, он это рыжая рыба. На крыше. На конуре. Вон он. Я потяну. А это что за кошечка такая? Но она не кусается же, да? Если не кусался, не закрыли. Такие шумы, главное, делают. Оттуда. Ого, снимай, как красиво. Сейчас прячется от шума. Галя, иди сюда. Галя, чудо фото держит. Вот. Аня, смотри, смотри. Ой, вот это. А, пошел видите, вот иди. Спрятался за ней, да? Ходил бы он. Вставай, давай, походи. Киска. Кыс-кыс-кыс. Где твоя миска? А моя где? Лапу подогнул, это крыло одно подогнул и стоит. Сопли какие-то. Угу. А вот и все. Это утки, наверное, или гуси? Не знаю. А он, наверное, лебедь. Тоже лебеди, наверное. Да? Я тоже думаю. Вон утка, видишь, там какая-то серая. Ага. Лапы сзади вот так. Но не руль, это руль. Он еще, но здесь все вместе, наверное. Гуси, лебеди, сахли. Аист там какой-то такой. Голубой. Аист голубой. Черный, черный. Это как развалилось там где-то. Крутится. Куда бы в воду сейчас? Может, у нас клят по нем? Там сейчас нету места. Да там нельзя же там это. Можно все купать. Там мы видели, помнишь, на Алексее? Перца объелся. Давай на устало место. Гуля, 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 гуля. Ну давай еще текст думаешь. Это, который чешется, ты что хотел, чтобы я ее снял.
тоже немного. А там на озере люди есть? Что? Не было никого. Ну, Я может быть, пойду что. посмотрю. Так. Это для белого, а он пеликана 20. Это близко вообще сидит. Рыбу надо было взять. Рыбы, ну. Ничего себе. На тебя смотрит. Ну, что, у него глаза есть? Да. А вон еще два стоят, там больших, вон, там еще ближе стоят. Ну, что, я их сейчас сниму близко потяну. Пойду гляну, может, мороженое. Это ехали сюда. Язык у нас не такой. Чуть сюда, лезь. Свет. Вот стоит. Позирует. Даша, пойдем. Пока посмотри. Смотри, какой пеликан. Щуку на маму. Надо было ему что-то кинуть, да, если Я сейчас это. Вот за что. Против солнца. Ты как здорово видно. Весь парк. С той стороны потом буду снимать. А то это. Против солнца ни хрена не будет. Ты меня сними на фотоаппарат. Сразу прямо здесь. Ты сделай мне так. Держи. Ой, Димка, мы на самой высоте. Ну что? Ничего, просто говорим. Ох ты, ракета куда-то идет. Вон. Красиво. Ракета это, Иди, Дима, не шути. это просто катер какой-нибудь. А, катер. Ну, отсюда ракету думала сказать. Да не шевелись, это прошу. Ну что такое? Ничего. Специально просто делать.
же это, поворачивайся. Фотографируй меня еще высоко. Классно. Уважаемые посетители, для вашей безопасности и сохранения животных... Швырни ее в гараж. Ты не залупайся, блядь, иди нахуй. Не залупайся. Я сейчас своего, блядь, богатыря покажу тебе, блядь. Кому бы хуй показать? Чего? Кому бы хуй показать? Как бы? Давай. Никого не упаси. Отсоси. Это армия любви. Давай спой чуть, Марадон. А? Давай чуть спой. Ну хорош. Все. Хорош. Выключай сразу, нажимай на кнопку. Вот так вот. Здесь мини, блядь, да. Сопли, блядь, да. Ну что, пошли идем? Ну пошли. Видите, как вернуться, понятно, делать все правильно, действительно учить. Наша с вами все-таки дела. Что же вы секретный? А подслушивать, да некрасиво. А что секретничать? Мы с вами. Мы с вами. Да нет. Нет, Ваше Величество, не бросай это нас, а они тебя. Знаешь, а сейчас мы покажем веселый танец, а называется он «Банан». А бананы откуда? Откуда бананы? Из Африки!